Я хотел бы в разном сказать об одном. У нас есть история, мы здесь отстаивали суда, уже прошли Европейский суд и ожидаем результатов на сегодня по итогам рассмотрения жалоб наших в Европейском суде. Я так вижу, что можно даже без европейского суда результат получать в Украине. Вот в этой папке есть уже решение э, наших судов, которые э, приняли такое решение, э, основываясь на решениях европейских судов, кто вот э, в Украине жаловался э, на нашу страну. Судья, какие бы они ни были, они судьи, это судебная вес власти, деваться некуда. Есть закон о применении практики европейского суда. Если ты правильно пишешь заявление в суде, ожидаемо сразу положительное и полезное решение для себя. Я думаю, что нам нужно после съезда заниматься всем намеченным и распространить такую полезную практическую работу, суды там, где выносили нам решение о разъяснении выполнения э, решения суда уже выполняемого на территории Украины. И я думаю, что судьи будут выносить такие же углавы, где будет написано продолживать выполнять решение с э, применением практики Европейского суда. Мы обязательно эти документы все выставим в интернете для того, чтобы все во всех уголках Украины этим пользовались одномоментно. И, и результаты получим. Спасибо за внимание. Спасибо. Хорошее предложение. Спасибо.